В 11.30 дежурную часть индустриального отделения полиции поступило сообщение о том, что в отделении новой почты на улице Березинской, 58, произошел взрыв. На место выехали взрывотехники сотрудники следственной оперативной группы. Было установлено, что сотрудник указанного отделения новой почты, 38 лет, изъявлял желание покончить жизнь самоубийства, зашел в складское помещение и у себя в руках взорвал предварительно гранату РГД-5. С места происшествия изъято ЧК от указанной гранаты. По данному факту открыто уголовное производство по признакам части 1 статьи 115 Уголовного кодекса Украины. Это умышленное убийство с дополнительной правовой квалификацией и самоубийство. Сейчас мы проверяем информацию, откуда у него взялась граната. Данных о том, что это какая-то посылка, такой информации у нас нет. Наши сотрудники ничего не рассказывают. Как-то проверяются посылки на, на наличие взрывоопасных веществ? Обязательно. Каким образом ну, вот это уже военная тайна. Вы вы можете, пожалуйста. Я вы не